одну, и вторую. Ну вот, могила Тамары Михайловны. Вот второе захоронение. Вторая Фаина. Фаина Васильевна, ну я ее не знаю, ко мне она отношения не имеет. Поэтому я не знаю. Она прабабушка твоя. Такая Моя, вот, Тамара Михайловна. как и Тамара Михайловна, так и Фаина Васильевна, твоей Вот. прабабушки. Цветы вот обновили, новые поставили. Вот, полностью целиком могилу заснял.